Здравствуйте, мои дорогие! Рада приветствовать вас на своем канале. А у нас очень жарко. И я решила в очередной раз полить орхидейки, так как они уже высохли. Я только дня 3 назад их поливала. Вот моя маленькая помощница пришла. Да, Тасенька? Ты помощница? Да, пришла помогать поливать орхидейки, да? Да. У нас 30 градусов жары. Как вы видите, я убрала с окна орхидейки, потому что на них светит солнце. Очень горячее, яркое. Листочки нагреваются. Вот я их поставила пока сюда. Красоточек. Ой, вчера я обрезала один цветонос у попугайчика. Но я не расстраиваюсь, потому что у него вот еще один растет, распускает бутончики. Красавчик мой. На заднем плане у нас орхидейка Леодора и Сеншен. В следующем видео я вам расскажу про них. Вчера также я обрезала цветонос у орхидейки Сизини и у каменной розы. Вот они, красавицы мои. Хочу вам показать листочки у каменной розы. Смотрите, какой сплэш на листиках. На новом листике сплэш. Можно любоваться одними листочками, не только цветением. Растут корешочки. Ну, как вы видите, мох сухой, так что необходимо полить орхидейки. Убрала с окна орхидейку Африканский закат, или Карина по-другому, или Golden River. То она бедненькая тоже там грелась. А еще я притеняю окна такими жалюзями. Видите, прикрыла. За окном немножко шумно, так что извиняюсь. Окна открыты, машины шумят. Ну что, приступим к поливу. Увлажняем верхний слой мха. Если водичка попадет в точку роста, то я промокну салфеткой. Орхидейки активно растят корешочки, листочки. Некоторые даже собираются скоро цвести. Например, орхидейка Sunset Love.
Смотрите, какой у нее длинный цветонос. Она его так долго растила, мудрила. У нее все почечки проснувшиеся. Я не знаю, сколько она еще их будет растить. Так, где тут еще? Вот, видите? Очень долго она растит. Уже орхидеи, которые начали расти вместе с ней, вот, они уже все давно вырастили цветоносы, распустили бутоны. А это все красавица тянет свой длиннющий цветонос. Но ждем. Мне очень нравится, как она цветет. Обожаю оранжевый цвет. Вот она, поливаем ее. Я очень люблю процесс полива. Для меня это релакс. Так, идем дальше. Смотрите, какие хорошие корешочки лезут. И здесь тоже хорошие корешочки, новенькие, молоденькие. А здесь просто заросли цветов. Даже не знаю, как подлезть, чтобы полить. Ой. Как я вам уже говорила, такой штучкой очень удобно направлять струю в ту сторону, в которую мне хочется. Этих красоточек я уже полила. И переходим дальше к попугайчику. Эти орхидейки уже пересажены. Там нет внутри торфяного стаканчика, так что я смело поливаю орхидейку по всему верху мха. И не боюсь, что намочу торфяной стаканчик. Так, с другой стороны.
Хорошенько проливаем. Это такая жара, что очень быстро сохнут орхидейки. У них грунт. Так. Они пересаженные орхидеи, которые я недавно купила, новые. Я поливаю аккуратно по краю горшка. Потому что там внутри торфяной стаканчик. Чтобы его сильно не намочить, поливаем по краю горшка. Переворачиваем. Видите, от жары как быстро корни сохнут. Хотя я только недавно поливала. Я полила орхидеи, и водичка немножко осталась в поддончике. Я ее сливать не буду, пускай орхидейка пьет. Летом я могу себе позволить оставить воду на дне кашпо или поддончика. А зимой так делать не нужно, особенно если орхидея стоит на окне, потому что корни могут пропасть полностью. Они заморозятся и сгниют. Для полива я использую воду отстойную. Я беру пластиковую бутылку, наливаю туда холодную воду, и примерно через сутки этой водой уже можно поливать цветы. Она становится комнатной температурой, и эту воду можно использовать для полива. Не только орхидей, но и всех комнатных растений. Удобрения, кстати, я не использовала. В этот раз я просто полила обычной водой. И вообще я редко использую удобрения. Ну вот и все, полив окончен. Буду закругляться. Я уж не стала показывать вам весь процесс полива, а то орхидеек слишком много. Это затянулось бы на полчаса точно. До скорой встречи. Пока-пока.